psychologue. Окей. Значит, Donc, bonjour здравствуйте, Tatiana. Татьяна. Мы On уже s'est déjà виделись rencontrés il давно, y a très давно, longtemps. давно, да. Там тогда Alors, было до c'était войны. avant la guerre. Да, Это было в C'était à Днепро. Dnipro. да, все верно. Вам Vous aviez было alors 39 39 ans. тогда. Это было C'était 4 il года y a назад. 4 ans. Это что так? А вы Pouvez-vous vous можете представить, présenter как вам votre зовут, nom, votre сколько вам âge, лет, кем вы votre работаете, profession? где вы живете? Да, так. Меня зовут Татьяна. Je m'appelle Tatiana, j'ai 43 Я ans. живу в Украине, в городе Je vis à Дніпро. Dnipro en Ukraine Я et работаю je suis психологом. psychologue. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Would you follow? Ну, интересно. Да. Психолог. Это И C'est intéressant, psychologue. вы давно работаете? Ça fait longtemps que vous êtes psychologue? Психологом я работаю последние Ça 2 fait года. depuis les 2 dernières Когда мы années. с вами встречались в Quand on s'est прошлый раз, я rencontrés только la училась, dernière fois, сейчас j'étudiais. практика, Maintenant, j'ai 2 ans de pratique. и я работаю в Je travaille dans кабинете un cabinet à клиента или Dnipro et онлайн. online. Онлайн, да. И какие Et проблемы c'est quoi les вы problèmes que решаете? vous Это résolvez? семейные проблемы, Problèmes familiaux, des травма, traumas? какие именно Quels проблемы? problèmes? У меня есть и личные J'ai des консультации, consultations и personnelles et семейные, familiales с парами. en couple. И больше это La plupart, c'est des проблемы, problèmes ну, такие социальные, не sociaux, pas des травмы. traumas. То есть я там, ну, например, Par exemple, тревожусь, или angoisse, я не могу там понять, что делать je ne sais pas quoi дальше, faire pour le или futur, я там запуталась, не ou alors понимаю je там, suis что со мной perdu, je ne sais pas ce qui se passe происходит, avec или я moi-même. чувствую просто себя плохо и Je не me могу sens mal et объяснить je ne sais pas почему. pourquoi je me sens mal. Да. То есть, когда человек не находит Quand la выхода personne ne и trouve pas de потерялся, sortie, qu'il est ему не perdu, справиться. et on essaye de résoudre ces problèmes-là. И можно сказать, что есть больше Et on peut проблем dire qu'il y a plus de психологических, problèmes связанных с psychologiques à cause de la войной. guerre. Но дело в том, что все связано. On peut Да, dire que tout est проблем на самом relié. деле больше, Oui, en но fait, il y a люди plus de мало problèmes, обращаются по mais этому les gens ne вопросу. consultent pas pour cette Это question. такой фоновый запрос, C'est une который question возникает qui в процессе surgit dans le работы. processus sur lequel on travaille. Да. М. Как бы там ни было, все-таки Quoi qu'il людей arrive, там волнуют проблемы выбора. Там, les gens ont des например, problèmes de choix. много людей уехало за Beaucoup de gens sont границу, partis и à они l'étranger не могут принять et ils ne peuvent pas решение, prendre то la ли décision оставаться там, то ли soit возвращаться rester, в soit Украину. Или rentrer en наоборот остаться Ukraine. в Украине и не могут Ou alors принять ils решение, préfèrent оставаться, rester en уехать, родить Ukraine et ils ne savent ребенка pas или еще s'ils veulent aller à подготовить l'étranger à cause des enfants. такие вот очень Peut-être много faut-il сомнений, attendre. Il y a des колебаний. doutes, des interrogations. Их, ну, не могут Ils принять n'arrivent pas à prendre de решение. décision. Да. Да, одна женщина сказала Une мне femme ukrainienne m'a dit à Odessa, где-то недавно, она il n'y a мне pas сказала, longtemps, что мне elle ne sait pas делать, quoi что choisir. Le беженцы, statut de réfugié беженцы quelque part en бежать в Europe, Европу или ou alors оставаться rester тут в sous la Одессе menace des под, bombes à Odessa, под страх, что avec la peur de получить recevoir une roquette. Что лучше, что страшнее. Qu'est-ce qui fait le Она plus сказала, peur? что она решила для нее, Elle a что décidé pour elle-même страшнее que ça lui быть, faisait быть plus peur d'être беженцем réfugié где-то в quelque part en Европе. Europe. Да. Да, и мы разбираем эти Oui, страхи et on и travaille sur ces peurs определяем, что же et страшнее, on что же essaye de voir qu'est-ce qui fait le plus происходит. peur pour la personne. Потому что для кого-то неизвестность и беженство в Parce Европе que, может быть страшнее, чем parce que pour оставаться certains, в oui, Украине. l'inconnu d'être réfugié en Europe, ça peut faire encore plus peur que la guerre en Ukraine. Да, это действительно проблема. Oui, c'est un vrai problème. А за все эти Pendant годы toutes ces années, sur у notre вас site, есть опыт avez-vous de общения l'expérience с avec des hommes de женщинами notre через site наш сайт или ou вообще aucun? нет? Можно сказать On нет. peut dire que non. Нет?
Нет обращения? Aucune demande? Ну, мне писали несколько Il y a мужчин, des hommes qui но m'ont был écrit, очень большой разрыв в возрасте. mais То есть c'était там des больше hommes beaucoup 20 plus 30 âgés que лет. moi, Ну, de и 20 ou 30 ans de меня plus. это немножечко Et moi, ça me смущает. dérange. Окей. Значит, какие ваши Donc, c'est quoi vos критерии, что critères касается concernant мужчин, l'homme по sur возрасту l'âge и все et le остальное? reste? Ну, по возрасту, Pour наверное, l'âge, максимум плюс 10. maximum 10 ans de plus. Мгм. Окей. И есть еще другие Avez-vous d'autres критерии для critères вас? pour vous? Ну, мне хотелось бы, чтобы мужчина был Je voudrais que добрым l'homme soit и gentil, был готов к prêt à разговору. Мне discuter, кажется, все проблемы можно parce решить que с помощью tous les разговора. problèmes, on peut les résoudre par la discussion. Да, особенно вы Oui, surtout психолог, vous êtes psychologue, умеете vous savez решать résoudre les проблемы. problèmes. Ну, очень много людей закрытых, Il y a beaucoup которые de gens уходят qui в sont себя и не fermés, qui готовы s'enferment en как-то eux-mêmes, обсуждать, идти qui на sont pas контакт, prêts d'aller идти au близость. contact. Но я считаю, что разговором можно Mais je решить pense все. qu'en par la discussion, on peut tout résoudre les problèmes. Да, да, да. Oui, c'est Понятно. compréhensible. И вы уже Vous avez déjà путешествовали на voyagé en Западе, Occident? у вас есть Vous avez de опыт l'expérience западной dans les страны? pays occidentaux? Ну, я путешествовала в J'ai Европу, voyagé en ну и Europe в туристических d'une направлениях, manière там, touristique. Турция, Египет. Ну, Европа, там, Германия, Чехия, L'Allemagne, la Польша, Pologne, la Tchéquie, Франция, France, ну, Западная Европа. l'Europe de l'Ouest. Окей. Окей. Какие ваши Quels sont vos хобби? hobbies? Что вы Qu'est-ce que vous любите aimez делать, faire кроме à part le работы? travail? Кроме À part le работы, я travail, сейчас хожу на je vais au бадминтон, badminton, я занимаюсь je fais du йогой yoga и сейчас немножечко даже провожу et en ce занятия. moment, je fais même des cours de yoga. Окей. Значит, вы занимаетесь спортом Ah, donc через faites du йогу, sport avec да? le yoga Йога и et бадминтон. badminton. Знаете Vous такой savez, le спорт? badminton? Да, да. Oui, oui, je connais. М? Окей. Значит, можно сказать, что война Donc on peut dire que la не guerre n'a очень pas сильно beaucoup changé изменила votre вашу vie. жизнь. Ну, она очень сильно изменила в Au начале, départ, il y a eu beaucoup но de она changements, изменила не mais в n'a pas changé контексте моей dans le contexte de работы, mon а скорее travail. психологически. C'est des Да, было changements страшно, psychologiques, появилось много la peur, неизвестности, l'inconnu. много непредсказуемости, много Il y a опасностей. plus beaucoup de peur dans Но la прошло tête, какое-то время, естественно, мы mais avec le temps, on адаптировались, s'est находим те adapté. возможности, которые остаются на сегодня, Et и maintenant, aujourd'hui, стараемся вернуть свою on нормальную essaye жизнь. de revenir à une vie normale à Dnipro. Я вижу, у вас есть Je vois que дочь. vous avez une fille. Да, у меня есть дочь, ей Oui, elle a 20, 20 она ans. уже живет Elle в vit Киеве. séparément. Сейчас она в Elle est à Киеве, Kiev. она учится в университете и Elle работает. étudie à l'université à Kiev et Ah. travaille. И у вас было сомнение, нужно Et vous, ли vous avez eu оставаться des doutes нужно s'il ли fallait уезжать за rester ou границу? partir à l'étranger? Ну, когда началась Quand la война, guerre a конечно, commencé, bien я sûr, думала об j'ai pensé отъезде. partir. И на тот момент дочь Et à ce еще была moment, вместе ma со fille мной, était она avec еще не moi. On определилась, n'avait pas и encore тогда она не défini. захотела уезжать, и мы Mais остались. finalement, Сейчас on мы a уже décidé de живем rester. отдельно, и я думаю, что Mais мы maintenant, on можем vit принимать séparément. Je peux решения, prendre n'importe quelle décision, независимо от нее. indépendamment de ma fille. Мгм. Окей. Окей. Касается Concernant английский l'anglais, язык, вы говорите на vous parlez английском? anglais. Английский у меня начинающий, но я учу J'ai un его niveau de base en дома anglais, с mais j'étudie et j'essaye Мгм. d'apprendre l'anglais correctement. Да, я вижу у вас тут один Oui, je vois que vous avez звездочка. une étoile. Окей. All right. В школе учила Да. французский, но все J'ai étudié забыла. le français à l'école, mais j'ai Всё tout забыла, oublié. да. Ну, наша система образования такая, Notre что système она не d'éducation учит языку, к сожалению. n'est pas terrible pour les langues. Всё забылось очень. C'était il y a très longtemps. И у вас есть такая работа, что Et вы vous avez можете un travail работать où vous pouvez travailler à distance, дистанционно, online. Да. расстояние. Да. Да. И последний Dernière вопрос. question. У нас есть On a des мужчины hommes в dans les больших grandes городах, villes есть ou les мужчины hommes à la campagne. в маленькие села. Для вас есть Vous avez des предпочтения préférences касается, concernant le если lieu où где l'homme мужчина habite? живет? Ну, нет предпочтений, если, например, маленькие города не очень далеко. Non, je n'ai pas de préférence si c'est dans une petite ville qui n'est pas très Если grande d'une grande это ville. в какой-то доступности, Il faut там, que ce soit 10-20 accessible. километров. 20 Я живу в kilomètres. большом городе, но это окраина, и Je vis dans здесь une это grande как, ville,
частная mais, застройка, частные дома, и mais on можно est à сказать, loin du что centre. On маленькое peut se село на окраине considérer comme dans города. un petit И, village ну, мне это dans нравится. une grande ville, et j'aime bien Мгм. ça. Да, да, я вижу тут у вас ваш дом Oui, je уютный, vois votre комфортный. maison derrière, ça a l'air confortable. А, И вы считаете, что вы больше Et ориентированы на вашу vous êtes plutôt карьеру orienté или carrière на ou домашний, plutôt orienté femme au на foyer? домашний уют? Ну, сейчас я сделала так, что мне хватает времени и на работу, J'ai fait en sorte на que j'ai карьеру, и à на la fois дом, du потому temps pour что la я carrière работаю et сама pour на la себя, maison. соответственно, я могу свою нагрузку Donc, регулировать. je règle Мне mon хотелось бы, charge de чтобы так и travail. оставалось в дальнейшем, чтобы у меня был Je veux une баланс. balance entre le travail et la famille Да, et la maison. да, Oui, la баланс. balance. Хорошо. Для Très меня bien. это Pour moi, c'est все. tout. Вы хотите Vous еще voulez что-то rajouter quelque добавить, chose Татьяна, ou on a или tout вы все vu? обсуждали? Ну, мне кажется, мы обсудили главные Je pense qu'on a parlé вопросы. des Я questions благодарю вас за principales. встречу, за Et уделенное merci pour время. votre temps. Спасибо большое. Merci. Тогда я заканчиваю.